Це програма Ваша Свобода. Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про проект Новоросія, який виявився замороженим на минулого тижня. Володимир Путін запустив у маси термін Новоросія у квітні 2014-го. Мовляв, історично російській території Україні нібито подарувала радянська влада. За місяць один з ватажків угруповання ДНР Павло Губарів, який називав себе народним губернатором, оголосив про створення руху з назвою Новоросія, метою якого за його словами мало стати створення держави. Новоросія за тодішньою риторикою сепаратистів у Новоросії вони бачили всім-вісім південно-східних областей України по саму Одесу. Саме там, рік тому слово, Новоросія вигукували активісти антимайдану. Проте із занепадом ідей сепаратизму у південно-східних регіонах плани Новоросії схудли до розмірів окупованої частини Донбасу. Володимир Путін воліє про Новоросію зараз не згадувати. Зникає термін із лексикону російських медіа. А один із лідерів сепаратистів Олександр Бородай. Прямо говорить про згортання проекту, і от самозваний спікер так званого парламенту Новоросії Олег Царьов заявив, що сепаратисти вирішили заморозити цей самий парламент Новоросії. Бо проект суперечить мінським домовленостям. Чи завершено проект Новоросія? Про це у вашій свободі будемо говорити сьогодні з народним депутатом України, представником народного фронту Антоном Геращенком та директором інституту стратегічних досліджень нова Україна Андрієм Єрмолаєвим. Добрий день. Здравствуйте. День Что же такое проект Новороссия ныне? Он существует, или это был миф? Проект Новороссия – это была политологическая задумка Путина, которому нужно было разделять и властвовать среди граждан Украины. Была придумана идея для того, чтобы внедрить в массы жителей Донбасса, других областей Украины, которым внешали идею, что раз вы говорите на русском языке, значит вы должны быть не в Украине, а вы должны быть или в России, или в неком квази-государстве Новороссия. Пока все это хорошо финансировалось, пока платились огромные деньги таким предателям, как Царев и прочие, они могли играться в эти игры. После того, когда Путин понял, что международные санкции и сопротивление украинцев настолько велико, что никаких планах похода на Запад не существует, он просто понимает, что ему нужно дальше договариваться с западными странами, с Украиной. На сегодняшний момент известно, что Путин уже готов, в принципе, отвести свои войска с территории Донбасса, передать нам Донбасс. Но он хочет такие условия, при которых бы Украина отказалась от своих притязаний на Крым, чего никогда не будет. И я, как народный депутат, никогда не соглашусь. Думаю, что на это же не согласятся и все другие здравомыслящие политики нашей страны. То, что он украл, он должен вернуть. Поэтому на сегодняшний день он ищет поводы для того, чтобы как-то договариваться и, соответственно, не тратить деньги на бесполезные Пане Єрмолаєв, проєкт принципі ну, існував ще на старих картах, так? але е, зараз є така ціна питання цього. Тобто е, це будуть торги пана Путіна, чи це будуть торги м, сепаратистів. Ну, действительно, иногда Новороссия встречалась на старых картах, но ведь речь шла просто о тех территориях, с которыми связана история Российской империи э, в плане освоения, там, построения новых губерний. Но никакого отношения к государственности, к формированию новых общностей это не имеет. Что То больше не жмив пана Путина? Я согласен с э, народным депутатом, что это действительно политехнологическая выдумка. Причем, на мой взгляд, э, скорее всего, советники Путина либо развели, либо сами не додумали, что искусственно общество, тем более государство, не создается. То, что имелось в виду как почва, это скорее почва социальных проблем накопившихся, социокультурных, не имеющих никакого отношения ни к идее русского мира, ни тем более к идее нового государства из Новороссии. Но, пожалуй, самое важное. В свое время, ну и так сложилось, я был участником целого ряда мероприятий на заре рождения фонда «Русский мир». И уже тогда, когда многие с пафосом говорили о будущем русского мира, о том, что вот за этим стоит будущее России, я, можно поднять стенограмму этих конференций, поднимал два вопроса в ответ. Первое. Нельзя увлекаться новым русским национализмом по очень простой причине. Это детонаты под Российскую Федерацию. И второе бойтесь не пропаганды русских идей, а бойтесь не российского русского национализма. Потому что очень часто люди, увлеченные ложной идеей, становятся угрозой стране, породившей эту идею. Вот в Новороссии, так называемой, да, в этом проекте, сейчас прошло огромное количество и провокаторов, и агентов, но ну, и романтиков, и людей заблудившихся, которые становятся угрозой самой России. Чи можно, правильно... Чи можно, правильно понять, что такие проекты, как Новороссия, могут быть большим злом, даже не для Украины, а для самой России? Я об этом говорю. Да. Ну, я могу привести пример. Американцы в Афганистане, когда вели войну с СССР, они воспитали известного террориста Бен Ладена, который по задаче американцев поставлял оружие афганским талибам. После того, как американцы свернули проект войны с СССР, то человек сказал, ага, так получается, нас обманули, нас использовали. Стало против Америки. То же самое сейчас, например, ситуация у Гиркина, который требовал вводить новые войска, дальше воевать с Украиной, и сейчас этого не происходит. Гиркин неоднократно публично на разного рода малозначительный телеканал заявлял, что не согласен с политикой Путина, и поэтому многие дают прогноз, что он в один день может не проснуться в собственной постели или погибнуть в ДТП. Клубовой, потому что для, так? многих людей, для многих людей в России, ультранационалистов, Гиркин теперь святее самого Путина, потому что это он три месяца держал осаду в Славянске, это он держал на себе удары украинской армии, в то время как Путин разводил руками. То же самое создалось и когорта других людей, которые были простыми боевиками, они приезжают все в Россию и говорят, оказывается, что не так уж мы поддерживали то Новороссию, что мы наоборот эту страну завели в тупик. Поэтому такое мнение, конечно, есть. Мы с жителями Запорожья и запитывали у них, почему Путин сгортает проект Новороссия и сгортает, вообще, это было мифом Евгения Назарова. Он не сворачивает, он делает ход конем, он стягивает силы, наверное, будет. Может быть, потому что закончились деньги спонсировать войну. Не знаю, потому что видит, что, наверное, плохие дела настают и в мире, и против него много. И э, этот, наращивается такая, что его никто не поддерживает, просто-напросто. И все. Ну, не знаю, возможно, он действительно понял, что зачем эти бессмысленные смерти, зачем это все, когда люди хотят мира и жить, дружить в мире и спокойствии. Потому что экономически невыгодно и политически нецелесообразно. Ну, может быть, у него какие-то другие проекты, может быть, он что-то задумал, как всегда, свое, новое что-то. Я так думаю. Я думаю, все равно дестабилизация будет и так просто он не уйдет. Чем их задумать, пан Путин? Он думает, как теперь спасти свою империю, которую он так долго создавал, от дальнейшего неминуемого краха в случае продолжения санкций, в случае продолжения такой политики. У него стоит задача, как снять санкции, которые реально влияют на экономику России. Он теперь не может делать ни современных самолетов, ни современных танков, ни современных подводных лодок, потому что для этого нужны запчасти с Запада, мы об этом знаем. И при этом он не может отдать Крым. В принципе, Крым для него это его политические амбиции. Благодаря аннексии Крыму или его, так сказать, агрессии, он приобрел больше 80% говорят, социологи доверия. Да? Теперь вернуть Крым он не может, но с другой стороны санкции мировое сообщество с него тоже не должно снимать и Украина должна настаивать, что мы должны вести политику, что пока Крым не будет возвращен, не говоря уже о Донбассе, ни актив нормализации отношений с Путиным быть не может, потому что это враг. От хтось із не пам'ятаю зараз з російських бізнесменів говорив про те, що мовляв пан Керрі, розмовляв з паном Путіним у Сочі, і нібито там сказали, що про Крим ми поки мовчимо, але про Маріуполь забуть. Ну, це таке з розряду фантасмагорії от, чи з розряду анекдотів. Я думаю, що ми за кілька, кілька десятків хвилин сьогодні проговоримо. Но возвращаясь просто к вопросу о Новороссии и о том, о чем сейчас могут говорить, я не думаю, что Путин э, сворачивает проект Новороссия только потому, что санкции, только потому что что-то не получилось э, в плане технологий. Во-первых, э, Донбасс не Новороссия. И тот факт, что и до сих пор многие э, жители, наши сограждане, которые находятся на ДНР и ЛНР, поддерживают местных вождей, вовсе не говорит о том, что они поддерживают Новороссию, и уж тем более, что они хотят в Россию. Там более сложная ситуация. Э, я уж не знаю, какие данные давались руководству Москвы, когда принимал решение о вооруженной поддержке, о финансовой поддержке. Но не нужно путать консервативные, специфичные, пусть даже иногда протестное настроение в Донбассе с антиукраинскими. Вот есть такой феномен других украинцев. Ведь и население Крыма, и население Большого Донбасса формировалось в основном после Второй мировой войны, особенно в 70-е годы, в период второй индустриализации, когда было большое переселение, в том числе западных, центральных областей. Я сам выходя из этих регионов знаю и на Сужике, и на Украинском, и свои традиции. Поэтому Новороссия это был невозможный проект. И отказ Путина, я думаю, связан не с давлением, а с тем, что не получается. Население другое. Другой вопрос, как быть с теми, кто сейчас вооружен танками, вооружен артиллерией, и которые держат под дулом это население, и которым еще доверяют. Вот, пожалуй, самый главный и сложный вопрос для Киева сейчас. Как быть с этим регионом, даже когда Путин отказался отказ в Новороссии. Я ты ты думаю, будем еще говорить. Я свою версию предложу. Ну, как бы можно было сегодня почути. Хоча По б одну. Поговоримо. Добре, нагадаю, що це програма Ваша свобода. Ми говоримо сьогодні про те, чи заморожено, чи згорнуто, чи закрито проєкт Новоросія. Про зі мною в студії народний депутат України Антон Геращенко та директор Інституту стратегічних досліджень Нова Україна Андрій Єрмолаєв, 490 30 74 код Києва 044. Ви можете ставити свої запитання моїм сьогоднішнім гостям. І, до речі, хотілося б запитати у російського політолога Дмитра Рєшкіна, який з нами зараз на телефонному зв'язку. А що думав, от чи які плани у пана Путіна у згортанні проєкту Новоросія і чи є у пана Путіна новий проект? Ви нас зрозуміли, пане Рєшкін? да, слушаю вас. простите, я по-русски только могу. Добре, але але ви зрозуміли, що я запитала. Почему, да, господин, Путин, почему а, господин Путин свер... сворачивает проект Новороссия? <свят> здесь очень простой ответ, как, как, как говорят политологи, почему Россия продает Запад, на Запад газ? Ответ. Потому что России нужны деньги. И здесь то же самое. Сейчас Новороссия оказалась несоразмерной по соотношению издержек и преимуществ. Денег не хватает для того, чтобы даже прокормить Донбасс. Все-таки 2, 3, 4 миллиона человек там, и их надо обеспечить работой, как минимум какими-то минимальными продуктами. У России на это денег не хватает, потому что экономика довольно быстро идет под горку, и это чувствуется и по росту цен, и по падению рубля. Хотя сейчас вроде бы ситуация стабилизировалась, но дальнейшее продвижение Очевидно, невозможно, просто потому, что если наступать дальше, то издержки становятся неизмеримо велики. И в политическом, дипломатическом, в геополитическом, экономическом, любом другом смысле. Господин Аликин, Поэтому... считаете ли вы, что господин Путин будет создавать какой-либо новый проект? <связывая> Он будет создавать виртуальный новый проект для того, чтобы отвлечь граждан от очевидной неудачи с Новороссией. Ведь так много и так громко про это говорили, что отступление, конечно, подрывает его виртуальные позиции. Значит, надо переключить внимание на что-то другое. И что-то виртуальное наверняка будет создано. Есть люди, которые что настраивают именно? на продолжение. Союз, банкета. Абхазия и значит, Донбасса и каких-то еще непризнанных республик, я чувствую. Может быть такое, господин. Я думаю, что у ничего другого не остается. Вот где-то прошлой осень я говорил о том, что военное перетягивание Донбасса задача крайне простая, да, значит, воевать туда или сюда, вводить войска, значит, военное перетягивание Донбасса между Киевом и Москвой раньше или позже сменится э, мирным перепитиванием Донбасса. То есть Путин хочет Донбасс э, как горячую картошку запихнуть за шиворот Порошенко, чтобы тот э, эту территорию поддерживал, а работала она в политическом смысле на Путина. Но Порошенко тоже ведь, э, во-первых, тоже нет денег, во-вторых, он тоже не лаптем щи хлебает, он... Понимают, что поддерживать Донбасс за счет э, Киева нерационально, потому что никакой поддержки он там. К сожалению, не получат. После войны вряд ли возникнут дружеские чувства. И, соответственно, раз эта территория вне реального контроля со стороны Киева, но было бы логично, чтобы эта горячая картошка была за сыворотом у Путина. И вот сейчас они начинают друг с другом, значит, перекидываться. Для Путина Донбасс очевидная угроза. Вы читали, наверное, что строится пограничная линия между Донбассом и Россией? Так. Спасибо, господин Решкин, Российский Політолог Дмитрий Орешкин. І от, до речі, про цю лінію ми говорили про свої рови а э, уже есть, знаете, что там 100 километров. Ну, понимаете, окружение Путина, оно умеет хорошо грабить. Поэтому очередной был предложен проект, как стырить денег из российского бюджета, давайте построим некую линию заграждения от Украины. К сожалению, наша армия на сегодняшний день, дай бог ей оборонять нашу территорию, и не до наступления на территорию России, да нет таких задач. Поэтому это просто пиар-ход, плюс возможность стырить деньги для вороватых чиновников из окружения Владимира Путина. С посмешкой пана Ермолая, мне кажется, что вы думаете не так. Да нет, я улыбнулся, потому что очень точно. А вы согласны? Конечно. Как приятно. Конечно. <как> вот. Ну вот, продолжая о будущем, да, у нас, к сожалению, из множества вариантов, которые были возможны протяжении года, а ситуация менялась каждый месяц, на мой взгляд, сейчас серьезно можно рассматривать по большому счету два. Это либо, либо вариант отсечения, и тогда действительно вот это вот суррогатное образование, которое и Новороссии то не стало, и Россия никогда не станет, оно будет искать место как непризнанное полужизнеспособное государство, с такими как Абхазия и прочими суррогатами, с теневой экономикой, с контрабандой, с бандитизмом и так далее. Я не думаю, что у такого государства большое будущее, но то, что очень много придется пережить жителям, Наступне розчарування в проекти не сумніваюсь і ціна висока буде такого. Но ета угроза є ця висока ціна то, втора. Тобто в чому вона буде? Це, це будуть нові жертви, і це буде наступ звідки з Російської Федерації чи з середини я, я Донбасу? я юра говорю. Я, я говорю, варіанті так на зумусічені, когда э, огородиться Росія, огородиться Україна. жизнь будет брать свои, будут формироваться суррогатное нежизнеспособные государства с огромным количеством оружия, с населением, которое сейчас верит, потом разуверится, с внутренними потрясениями. Возможен вариант? Вот вы Возможно. знаете, вот если взять территорию и сюда... Советского Союза, да, бывшую, то на ней прямо видны на карте вот эти язвы, раковые опухоли, которые создала после себя Россия. Сначала Ельцин, который поддержал э, сепаратизм в Абхазии и таким образом разрушил Грузию. Приднестровье, которое э, до сих пор уже больше 20 лет существует. Дальше это Нагорный Карабах, где Россия открыто поддерживает Армению против Азербайджана. Южная Осетия, это назвал назвал четыре конфликта. Вот это пятый будет продукт работы российской власти продукт основан на том, что в России нет демократии, нет людей, гражданского общества, которые скажут, стоп, что мы делаем, куда мы тратим миллиарды, зачем мы убиваем чужих людей, зачем мы посылаем своих солдат в эти горячие точки для того, чтобы мучать людей. нас есть телефоном. Говорить, будь ласка, добрый день. Добрый день, реплика. Говорить, будь ласка. В российском языке анекдот в украинский мове анекдот, обидва слова французского походження. А анекдот, это, извините, это звезда жлободром. Мы не до чего вы. Ну, но, слава. Слушайте, Я все несколько акцентов скажу и о втором сценарии, который мне ближе. Я считаю, что этот путь самый сложный, но он самый, пожалуй, человеческий с точки зрения будущего. Это реинтеграция. Есть вещи, которые вряд ли корректно говорить в эфире в отношении того, какие шаги нужно предпринимать для того, чтобы и сохранить перемирие, и вернуть да, взаимоотношения с населением, которое находится там. Но я бы на первое место поставил вопрос не столько территорий, сколько тех людей, которые все, верно, все равно остаются украинцами. Сейчас мы видим первые признаки уже организованных недовольств. И шахтеры, и матери, они понимают, что тот суррогат, который им предложат, не имеет будущего, что под угрозой жизни их родных уже потому что голо, потому что нет работы, потому что нет будущего этого региона. Но я противник э, подхода, когда э, то, что я слышу часто с да, политических трибун, давайте подождем, они поймут. Это преступно в отношении тех, кто умирает сейчас, это преступно в отношении сохранения вот этой ситуации, потому что если нарыв взорвется, он все, взорвется и в нашу сторону. Что нужно работы. делать? Нужно новые подходы к диалогу. Не в смысле хуралов, а в смысле практических шагов помощи в организации продовольственных рынков, коммуникация на уровне врачей, коммуникация на уровне профсоюзов. Есть огромное количество практических вопросов, где поддержка и создание неполитических форматов взаимодействия. Это, должны... а это От реально помочь людям. Я хочу сказать, что мы должны использовать опыт Западной Германии, которая 40 лет была разделена с Восточной. Мы должны использовать опыт Южной и Северной Кореи. Мы должны действительно помогать нашим гражданам, которые остались в этой тяжелой ситуации. Тем, кто не воюет против Украины, тем, кто остался гражданами Украины и понимает, что будущее Донбасса все равно в составе Украины. Тем мы должны помогать по всем направлениям. Ну, ну, Можно думать о выходе час. на особые районы. Нам нужно запускать выборные. Это была программа «Ваша сложная, свобода» с Андрієм Єрмулаєвим и Антоном Гращенком. Программу провела Инна Кузнецова. На все добре.